Так, ключевые цели это перемещение и передвижение, все, что связано с дорогами. Я бы сказала по этой карте, потому что здесь вода остается. Возможно, да? Понятно, что с воздуха тяжело, но я бы сказала мосты. Да, да. Но цель у них для Украины, видите, остается на август. Это все, что связано с энергосистемами, скорее всего, старший аркан Солнца. Усіх вітаю. Ви на каналі Поговоримо плюс з вами я, Льона Захарченко. До нас доєднується тарологиня Олена Бюн. Пані Олено, рада бачити. Вітаю Вітаю. записуємо це інтерв'ю 23 липня, і зараз по Україні відбуваються протести щодо ліквідації НАБУ та САП. До чого власне призведуть ці протести, тому що подейкують, що це може дійти і до нового майдану. идут эти протесты в В Киеве. Нового Майдана. Но я не думаю, тут первый аркан повешенный. Но кто-то, видите, усиленно работает над этим. Вот прям, смотрите, усиленно работает. Кому-то это очень выгодно. Кстати, у меня был расклад, и со стороны Кремля тоже он усиленно будет раскачивать ситуацию внутри Украины. Усиленно. Ему очень выгодно поменять власть на свою и таким образом получить всю Украину. Поэтому тут надо очень быть бдительным. В этом. Чи прийме керівництво влади зараз міри? Я маю на увазі, що скасує цей законопроект, піде на зустріч людям, щоб зараз принаймні а, спав цей градус і дійсно не відбувалися і не поширювалися ці протести, щоб ну садрісці ж, Я вчора відвічала на його вопрос его mm -hmm. же не убирають цей САП нам НАБУ, його реформують. его проверяют и реформируют. Но когда выявляется, что, во-первых, САП это сама коррумпированная структура, достаточно коррумпированная структура, и которая все держит мощно в своих руках. И, во-вторых, что там выявили зрадники, это уже официально доказано, но это уже переходит все границы. Як це вплине на подальшу боротьбу з корупцією України? чи буде ще гірше, ніж було, чи можливо створять нові структури, які працюватимуть значно краще, і дійсно ця боротьба розпочнеться? Так спросіть? Що далі буде в Україні з корупцією? Ну, тут надо делать выбор, видите, Украине, для того, чтобы бороться с ней. Ну, тут еще, видите, здесь не только коррупция, тут, к сожалению, еще и израдников. Ну, мы и так знаем, что у нас их полно. Mm -hmm. САП, НАБУ, само собой, куда ни кинь, да, получается, что как есть какие-то скрытые спящие агенты на разных уровнях. Тут вот основная тоже причина борьбы. Ну пока так, знаете, пока, честно, с переменным успехом мы будем бороться. Ну, видимо, у нас первая задача стоит вот это и то, что война. Ну хотелось бы, чтобы было активнее. Но тут надо, понимаете, всю систему менять. Включає судову систему, повністю. Починаючи так з неї. Так, да, мощно, тому що ну, ви ж понимаєте. Чи зараз, принаймні, є в них в думках, що варто дійсно це робити, можливо, вже розпочали якісь кроки у цьому напрямку, чи найближчим часом не слід цього чекати? Я зараз про цю глобальну зміну, про яку ви почали говорити. Буде в Україні глобальна боротьба з область. Начнется глобальная. Ну, видите, опять под этот, шумок, под этот шумок сейчас будут раскачивать сильную ситуацию в Украине. Вот прямо. Ну, то, что мы видим. Видите, как оно. Mm -hmm. Кому-то, понимаете, кто воюет, кто защищает Украину, кто проливает э, свою кровь, а кто, у кого одна извилина, как получить власть, как остаться у корыта и как получать дальше финансовые потоки. Ну, чтобы прямо так эффективно, честно, я не вижу. Ну, не вижу я сейчас. Мы смотрели, это будет, знаете, это будет, возможно, это будет следующий год, вот туда позже, вот туда, по-настоящему оно будет вот такая. Ну, это же надо все, это, ну, это огромный кусок работы, реорганизовать все. Так. К сожалению, сейчас война. Головне почати робити перші кроки. Розуміло, що зміни не будуть дуже швидкі, але хотілося б, звісно, щоб це теж було на часі. Але давайте зараз перейдемо до питань. Теж дуже важливих до кінця місяця лишається не так багато часу. Що зараз? Ключові цілі ворога, дії ворога, що чекає на Україну до кінця місяця. Они пользуются этим моментом. Смотрите, опять тут же король фигурирует здесь, чтобы как можно больше раскачать ситуацию внутри Украины. Так, ключевые цели — это перемещение и передвижение, все, что связано с дорогами. Я бы сказала по этой карте, потому что здесь вода остается, возможно, да. Понятно, что с воздуха тяжело, но я бы сказала мосты, да, да, но, к сожалению, вот как в Киеве, когда мы говорили, перемещение передвижением метро, да, пострадало. Ну, то есть все, железные дороги, все, что связано с этим, это основная одна из основных целей. Вода, возможно, дамбы, вот что-то связанное с водой, производство, целенаправленно собирают информацию. Производство, любые маленькие, большие дети остаются в зоне риска, потому что здесь детские карты. Медицинские учреждения, административные учреждения, собственно, оно так и было. Ну, дома, жилые дома. Ну, в таком плане, то есть те цели, какие были, такие и они остаются. Та розраховувати на те, що після перемовного процесу щось якось зміниться на краще, обстрілів зменшиться, це не варто. Після переговорів переговорів. До сьогоднішнього малові переговори. Так, ввечері, о сьомій вечора мають відбутися. Після сьогоднішнього. Після міністр почув. Ні, вони також дивіться, агресивно будуть. Здесь, видите, здесь они преследуют, они продолжают преследовать, то есть они психологически, морально давить на нас, да, чтобы таким образом мы пошли по пути тому, который выгоден им, да, больше там, пошли на их там, уступили в чем то да, и больше соглашались с ними. То есть тут они давят в таком плане. Ну, здесь то, что касается переговорного процесса, это я вчера тоже говорила. Это можно ждать возвращения детей и ну, пленных наших. Детей, конечно, очень мало, но пленных, военнопленных, да. Це Дуже важливо. Давайте, враховуючи, що кінець місяця хочеться розуміти зараз, що чекати від серпня місяця в цілому для України. Чи буде цей місяць легшим, чи навпаки складніша ситуація буде. Тут хочеться і наступи, і обстріли, і перемовини подивитися загалом картину. Вот тоже у меня был расклад на август. Будут раскачивать ситуацию, Вселенная будут раскачивать, пытаться будут раскачивать. То, что касается фронта, они хотят где-то прорваться, надеяться прорваться, но тут достаточно маленький успех, успехи у них все каким-то хитрым нестандартным способом, отвлекающие маневры, где-то попытаться прорваться. цель у них для Украины, видите, остается на август. Это все, что связано с энергосистемами, скорее всего, старший аркан Солнца, газосховище, то, что сильно горит. По этой карте там, где отдыхают, там, где отдыхает много людей. Ну, также юг, я думаю, Украины, потому что солнце. А еще вот здесь, смотрите, эта карта, предупреждаю сразу, я Постоянно говорю. Во-первых, здесь на карте, видите, изображено то, что сбор урожая, да, август месяц. Вот попытаться нам это все как по максимуму уничтожить, навредить, по крайней мере. Еще эта карта деторождения. Ну, то есть все, что связано с детьми, и род дома, в том числе. Чи очікує в такому випадку на Україну продовольча криза, якщо ви кажете, що будуть прикладні максимум зусиль, щоб зіпсувати врожай, збір врожаю? Будеть подорожче. Хочуть Росія віці, хочуть. Но опять же, видите, они тут раз пытаются показать, что надо четко воспринимать ситуацию. Потому что до этого я много раз говорила, что они хотят раскачать ситуацию Киев, Днепр, Запорожье, Херсон, Николаев, Одесса, Харьков и Сумы. То есть, видите, сейчас есть такой предлог, как-то у них вот оно совместно. Протобольшая криза. Да. Ну, желание сделать нам ее. Сделать, видите, обстреливать все, что связано с этим. И это могут быть даже какие-то склады, вот что-то типа такого. Ну ні, я не віжу, щоб вони зробили. Бачите, здесь йде оподатку. Ну, Целенаправлено будуть діятися. Ситуація з наступом, яка буде, наскільки успішними будуть просування ворога по українським територіям? Чи, можливо, навпаки, вдасться нам а, не тільки оборонятися, але й наступати і відбувати наші території? Ну, у нас для тоже этот расклад на август был. Есть у украинских вооруженных сил. Я просто в общем говорю, да, есть очень, ну, несколько идей, дай бог, чтобы они получились. И это, ну, я в целом говорю так, чтобы mm -hmm. было непонятно. Mm -hmm. Это понятно, что это тяжело, но это дает очень хорошие перспективы. Август месяц для россиян. Наступление. Август месяц. В плане наступления. У них есть планы. Вот то, что я сказала, прорваться где-то в одном или двух местах. Еще здесь может быть ситуация, что-то устроить. Ну, что-то типа такого, я не знаю ну, какие-то создать сложности, допустим, за счет обстрела, да, как отвлекающий момент, чтобы попытаться прорваться. Но это тяжело им. Вот чтобы прям прорваться, как они хотят, это им тяжело. По к сожалению, они могут продвигаться чуть-чуть. Но в целом, смотрите, сложно. Сложно. Нестандартно все. такими то хитрими путями, какими-то, е, отто ж те то ж саме, що ми говорили раніше, зайти зліва, зайти справа, mm -hmm. винурнуть зі спини у наших ребят ну, в такому плані давайте зараз хочеться дуже подивитися, враховуючи те, що США дуже багато давало обіцянок Україні, чи зараз на сьогоднішній день розпочався активний тиск на Росію. Вообще в целом. Так, давайте подивимось в цілому, яка ситуація, а далі якщо в залежності від відповіді будемо уточнювати. В Це... Ну, оно началось, но они, видите, они даже те санкции, допустим, которые вел Евросоюз, они будут пытаться найти лазейки, чтобы, чтобы проскользнуть. Но то, что касается финансов, финансового вопроса, это действительно ну, сложная ситуация для них, это правда. И она еще будет хуже становиться. Вот в таком плане. Это Зима на вплыв. На Росію щоб підкоригувати дещо свої плани, свої амбіції, переглянути їх і, можливо, йти дійсно на ці перемовини і дотримуватися певних умов. Ну, смотрите, они там, что они они хотят, был такой расклад, смена, ну, не сразу, вот, чтобы заменить президента, а смена власти вот в таком, министров, забыла, как оно у них называется, вот, вот эта смена, полностью они хотят смену власти и таким образом показать народу, что вроде обновленная власть пришла. На самом деле власть точно такая же. Mm -hmm. Вот смотрите, недаром, что сейчас у них постоянно кто-то уходит в мир иной. То министр транспорта. Вчера читаю, что э судья там какого-то высокого ранга, и вроде говоря, что она училась вместе с Путиным, тоже как бы заболела и ушла в мир иной. То есть это не случайные смерти, то есть по картам это было, что они будут убирать, но убирать красиво, как будто они уходят ну, естественным образом. То есть вот это полная замена на новые лица, и таким образом… Ну, показать, что вот вроде они такие, вот новые пришли, вроде все хорошие. Все такие, на самом деле, они точно такие же. Просто им надо, они хотят время, набраться сил, а планы остаются точно такие же. Но это дает шанс на то, что все-таки на осень, я думаю, или же до конца 2025 года, что еще тут, понимаете, у них тут начинаются природные мощные катаклизмы. Но они уже начались. Там Москва, как мы говорили, затопится. Ну, сильное подтопление, которого не было полтора века. Санкт-Петербург перед этим пострадал. Ну и там пожары, и горит, и оно же будет все усиливаться, вот это. И с учетом финансов, с учетом других этих таких моментов, я думаю, что они где-то такая сложная ситуация, какая-то должна быть у них чтобы они сами захотели, вот как карты говорят, когда они сами будут по-настоящему проситься, сесть за стол переговоров и без своих вот этих пальцев веером, да, чтобы диктовать mm -hmm. нам условия. Ну, очень хочется, чтобы это было до конца 2025 года. Ну, по крайней мере, к этому предпосылки есть. Надо их только дожать. Но еще плюс видите, транспортный коллапс и все, что происходит у них. Ну, вони починають взивати, але ну, починають завивати не по поводу війни, понимаєте, то, що йдеть війна, а по поводу дискомфорту, який вони істували внутрі. Що ж, дійсно, будемо сподіватися на кращий розвиток подій для нас, що ситуація в корні зміниться, почнуться ці зміни, суттєві зміни для нас. Ви тут сьогодні теж сказали про те, що і сюрпризи певні будуть з нашої сторони. Тому давайте ну, вірити, да, вірити в наші в збройні сили, вірити в керівництво влади, яке має вплив на те, щоб ці позитивні зміни відбувалися. Тому і робити власне те, що від нас залежить, це ваші донати. Нагадую. продолжить это делать, ну, и как что, да. Ну и главное сейчас тоже информацию проверять. Да. И, естественно, информацию, потому что тоже вчера в Телеграм была то одна информация, начинает писать, потом ее спростовывают, потом появляется другая, одна хуже другой. Ну вот таким образом они пытаются вести психологическое, они не оставляют этого, они ищут другие способы. Но я всегда говорю, к сожалению, вот в этом они мастера. Щоб надуть, обмануть, ввести вокруг пальця, тут аналогів дійсно їм немає. Ну, в такому плані, треба бути ще внімательними. Дякую, дякую, пані Олена, за цю інформацію, дякую за ці важливі рекомендації, які впевнено допоможуть багатьом. Зараз звертаюся до вас, любі наші глядачі. Хочу нагадати, що Олени Бюм теж є свій ютуб канал. Доєднуйтесь до нього. Посилання знайдете на ще під цим відео. Якщо не доєдналися до нашого ютуб каналу, поговоримо плюс, пропоную це зробити просто зараз і таким чином не пропускати свіжі інтерв'ю з важливою інформацією для вас. Якщо є питання, будь ласка, теж пишіть їх нижче під цим відео. Лишайте вподобайки. Нам буде надзвичайно приємно, що ви разом з нами. Але найголовніше бережіть себе. Мирного тихого дня. Усім до побачення. До побачення.